Новогодний салат «Грибная поляна». Маринованный лук. Мелко нарезанный лук, соль, сахар, уксус. Залить кипятком, оставить на 10 минут, воду слить. Салат собираем вверх ногами. На дно кладем грибы шляпкой вниз. Посыпать мелко нарезанным зеленым луком, натереть на крупную терку вареный картофель, посолить, полить майонезом. Далее слоями маринованный лук, огурец, натертый на крупную терку, мелко нарезанная ветчина, майонез. В тарелочку натереть картофель, огурец, добавить зеленый лук, майонез, соль по вкусу. Все это размешать. Выложить сверху на ветчину, разровнять. Положить тарелку сверху, перевернуть, убрать пленку, поднять кольцо, и ваш салат готов. Приятного вам аппетита и хороших праздников!